Тимур, конечно, вы знаете, что я друг Рома. Мы решили снять такое видео, как сделать робота за несколько секунд. Так, начинаем. Это наш испытуемый Мы должны из него сделать робота за несколько секунд. Берем лучшего друга. Э, так, друг стой. <с investor> Берем коробку, вырезаем. Ну, мы уже вырезали, конечно. Вырезаем из нее какого-то, не знаю, что-то типа робота. Давай, надевай. Надеваем на лучшего друга. Можно на кого-нибудь другого. Все. Э -э -э, половина одежды есть. Сзади, конечно, что-то не то вырезали. Так, <г prioritize> дальше. Мы вырезали что-то типа бороды. Надевай. Так, вы здесь подождите. Бороду надели. Вы это видели, да? Так, дальше мы надеваем усы. Так, давай, что у нас получится. Половина робота готова. Осталось ногти. Или ногти одевай. Мы поставим пока на паузу, пока оденем ногти. Вернулись с паузы. Мы почти его закончили. Осталась только шапка. Берем любую шапку и надеваем на робота. Так, вот здесь, подождите. Чай, не, не надо, я же сделаю. У нас получился какой-то непонятный робот, но он может жить в любой в прогнозе. Может, в зиму. Пожить на улице, ведь у него есть теплая шапка. Может в дождь подождать на улице, но самое главное, что этот робот может служить вам хорошим другом или защитить от злой собаки. Мама не надо, Всем спасибо, не, не, не. пока! С вами был Тимур и Рома.